Вітаємо вас на каналі «ФМ Галичина Аналітика. Це маркер події. На зв'язку з нами Ізраїль, професор політичних наук університету Бар Ілан Заєвханін, пане професоре, вітаємо вас. Пане Роман, вітаю вас і ваших глядачів і користувачів. Я почну, напевно, з подіваного несподіваного запитання. Як ви гадаєте, чи цього року? На ем, фашистське свято в центрі Москви. У них таке побідабісія на 9 мая. На поїде з Колорадською стрічкою чи цього разу пропустить? Я думаю, що він буде зайнятий іншими ділами на цей раз. Вибачте, я буду відповідати російською, якщо ваша ласка. и это как, так сказать, компенсация за то, что господин Атаньяу, скорее всего, не поедет. Так вот, ну, язык – это просто язык, правда, иногда. Так вот, стало быть, я бы сказал, если мы уж об этом говорим, русский язык – это достояние Украины не в меньшей степени, чем достояние России, скажем так и литература украинская на этом языке, ну и так далее. Отдельно как-нибудь, если хотите, об этом ну, поговорить. Ну да, это отдельная тема. Я сейчас про Красную тема. площадь. Я думаю, что Красная площадь обойдется без израильского премьера на этот раз. В mm -hmm. прошлый раз, как я помню, там были два зарубежных лидера, израильский премьер и президент Сербии. Не знаю, приедет ли президент Сербии, но думаю, что одним ірі і, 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 і нікаким зарубіжним лідером на цей раз міроприяті е, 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 і і пройде без них, і з одним із них. Ну бачите, сербський президент Вучич тепер закупляє французькі е, винищувачі, а не російські. Так що там можуть навіть швидше зміни. Я не позаздрю на Таніаго да. після тої чорної суботи, яка була, не так само не по не, не позаздрю політичній кар'єрі Нетаніяго сьогодні. Він заручник після удару Ірану. Він заручник війни, це тепер не нього, це прем'єр війни, і інших опцій в нього вже немає. Ні, інших опцій немає. Це біль... поки ще не опубліковані. Їх публікують по Завтра будет понятно, что ізраїльське общество думает на этот счет. Но то, что так сказать, оценить общественное настроение, мы можем как и настроение в військовому, и политическом, и информационном, и в аналитическом истеблишменте, что спускать это просто так на тормозах нельзя, что первый за всю историю отношений прямой удар с территории Ирана по территории Израиля не может остаться без ответа, и Израиль должен установить и восстановить потенциал сдерживания, я думаю, ни у кого более-менее сомнений не вызывает. Как и когда это произойдет, эта тема обсуждается. Наши союзники не в восторге от подобных перспектив, но ну, они понимают, что Америка, например, понимает, в Белом доме понимают, что если это удар Израиль нанесет, то это триггер к расширению идущей сейчас Ближневосточной войны, первой войной между глобальным севером и глобальным югом, как у нас тут говорят, и арабо-израильский конфликт, который перестал быть главным содержанием ближневосточного конфликта стал конфликтом э, про-иранского э, блока с прозападным блоком, и на той и на другой стороне э, имеются арабы, э, страны саудовского блока, проамериканского американского и э, союзники, арабские союзники Ирана, Катар там и так далее, э, Сирия и прочее. прочее. Э, так вот, стало быть, э, в, в этой ситуации американцам не удастся стоять в стороне. Ну, як Понятно, що вони, вони вже дзвонили, пане Заю, дивіться, дзвінок був зразу по завершенню удару. Потім була інформація і є підтвердження, що з Вашингтону просили Туреччину так чи інакше стримати. Відповідь Ізраїлю і поговорити як з Єрусалимом, так і з Тегераном. Ну, це те, що відкрите є, в відкритих джерелах. Тобто, в цьому випадку, що робити Ізраїлю? Дослухатися до стратегічного союзника США має окремий договір з Ізраїлем, чи робити по-своєму, як завжди? Я би сказав, що перед ізраїльським воєнно-політичним руководством у нього на столі лежить три опції: перше нікого не слушать. и делать то, что требует общества и здравый смысл, а именно масштабно атаковать основные военные объекты Ирана и политически значимые объекты, инфраструктурные цели, там, ну и так далее. Ну и, может быть, использовать эту ситуацию для того, чтобы сделать то, о чем мечтали долгие годы, а именно атаковать объекты иранской ядерной программы. Я думаю, ни у кого в мире нет сомнений в том, что разговоры из серии, что персы, иранцы, там не только персы, там много других этнических групп, так вот, и религиозных, так вот, стало быть, что иранцы развивают исключительно гражданский атом, там, я не знаю, в медицинских, исследовательских и энергетических целях, ну, не думаю, что это кого-то убеждает, подобные заявления. Все понимают, что они накапливают материал для снаряжения ядерных боеголовок, Иначе, зачем бы они, например, развивали стратегическую авиацию и ракетную программу, и, так сказать, ее действия были показаны в ночь на 14, на 14 апреля, как мы видим. Ну, тут, правда, у них был полный провал Израиль и его союзники, США, Великобритания, Иордания, Саудиты. Кто-то там еще присоединился, говорят. Так вот, смогли уничтожить 99% этих аппаратов. Беспилотников, крылатых ракет, баллистических ракет. Ну вот для Израиля мог бы быть такой вот прекрасный шанс уничтожить этот потенциал целиком, нанести удар по оборонной промышленности. Я думаю, Украина бы не возражала, если бы были уничтожены заводы по производству шахедов, например. Да? И в ну и соответственно ядерные объекты для того, чтобы обезопасить регионы человечества от сумасшедшего режима, который, мягко говоря, никто не ожидает, что он будет вести себя рационально, если у них появится ядерное оружие. Зеєв, але є два моменти, які ми свою війну відчуваємо в вибухах в крові прямо онлайн. Війна на близькому сході, вигляді цього удару масованого ракетно-дронового по Ізраїлю з Ірану, принаймні дещо дивна є для будь-якого українця, бо вона анонсувалася майже похвилинно. Що в принципі дивно було, бо в режимі підлихаятул, в принципі, не теж не. не... Ну, якби не прийнято відкрито казати, як колись древні казали, іду на Та? Вони, збивши український літак, до останнього опиралися в слідству, і всьому, вони брешуть так, як і русські. От це просто їхня політика. Ну просто мене вазі okay. офіційна політика, це брехня. І в цьому випадку дуже здивувало, коли вони кажуть, ось ми зараз вдаримо, ось ми вже вдаряємо. Ось ми запустили. Ось дивіться, тут іракські пацани вам викладають відео. Ось ми вам кажемо, 8,5 годин до льот маєте час. І це здивувало. То, я маю на увазі, а відкритість. б, хтось почав говорити, що це якась договорняк, що це театральна постановка. Ну, на самом деле такая версия есть, как говорит мой львовский коллега и ваш земляк профессор Манюк, скажем так, такая опция существует. Но это он обычно говорит, когда он думает, что это наиболь... наименее реальная ситуация. Так вот, я, я полагаю, вы хорошо знакомы. Так вот, стало быть, в... я, я бы сказал, что у Ирана ситуация была такая. Как вы знаете, некоторое время назад был нанесен удар авиации некой страны, как у нас тут шутят, авиации Лихтенштейна да, и спецназа Монако по общежитию, по гостинице консульства Ирана в Сирии. И к Гуриям отправились семь высших офицеров корпуса Стражи исламской революции. Просто для, без того, чтобы потерять лица, лицо не прореагировать на это иранцы не могли. Ну вот поэтому есть такое мнение, что им нужно было как-то прореагировать, mm -hmm. но при этом вмешиваться в войну Израиля с Хамасом или Хизбаллой иранцы не хотят. И они, собственно, для них Хизбалла – это их главный союзник, они его хотят придержать на случай, если Израиль, решит провести массированную атаку на территорию Ирана, и э, им нужно будет Израиль каким-то образом отвлечь. А с другой стороны, Хамас для них от, от, отработанный материал. Э, как в Иране говорят, одноразовый стакан. Выпили и выбросили. Э, и, э, то есть их уже списали по большому счету. Так что вписываться за всю эту кампанию они не хотели бы. Но промолчать они не могут. На Ближнем Востоке так не работает. Вообще на Востоке так не работает. Поэтому, с одной стороны, они что-то сделали, с другой стороны, не готовы были создать ситуацию, которая приведет к формированию, новому оформлению вот того блока, который они хотели бы подорвать, то, что мы называем Ближневосточный альянс, Ближневосточная НАТО, Израиль, США и страны Саудовского блока. Так что, в общем, такая схема, она более-менее сработала. То есть, как сделать так, чтобы что-то получилось, но за это ничего не было. Ну, от е mm. така опція є. Пане професоре, але точно вже видно, і це вже підтверджується на багатьох рівнях, і на рівнях розвідок, і іншого. Скажімо так: у речі, які відбуваються і в вас, і в нас, і, і навіть на Південному Індійському океані, вони показують нам, що три столиці так чи інакше координують речі. Москва, Тегеран, пікін як мінімум по ключових моментах вже налагодили координацію, співпрацю. Вона є дуже різна. Ну, Наприклад, китайські комуністи кричать, ми нічого не допомагаємо, але все, що нам найважливіше для військового комплексу російського на Аліекспрес по фьючерсах вже на три місяці законтрактовано і проплачено. Але ми не допомагаємо нікому. Іран теж каже, «Та ні, ну, які, які ж там шахеди. Герані до вас літають. Але при цьому і по Каспію, і літаки. Вантажні летять з військовими вантажами. Тепер Москва закидає туди літаки і комплекси будуть С-300, С400. Це те, що вже підтверджує розвідка. А може й бути інше. Отже, існує єдина скоординована вісь зла. Ну а от єдиної скоординованої осі відповіді Добре. на вісь зла Ну, Назвемо її віз добра? Немає. Тому що е, товариш із ЦК Селівано час від часу нам зливає інформацію, що в Байдена е, бояться якоїсь там е, загострення заого, ситуації. Коли нам пояснюють, чому не можна е, так само прикрити небо, як прикрили, е, допомогли Ізраїлю це зробити, Но нам пояснюють, що може бути ескалація. Отже, ви, що, що робити, в, в, як ви бачите? розвиток ситуації, якщо ця вість добра так і не буде скоординована через різні політичні речі. Ну, наприклад, там ігрища Трамп байден в Америці, всі ці європейські ігрища, хто тут Альфа а хто на другому місці. Якщо не вийде тої осі, то що буде? Пане Роман, ви іроничний і трохи синічний, але це життя. На самом деле, ну а политика, она вообще весь циничная, как мы знаем. Международное не исключение. Если мы говорим о оси добра, то что называется, или оси, которая противостоит оси зла, то она, в общем, сформировалась в свое время, еще после Второй мировой войны. Она называется Североатлантический договор государства, да, НАТО. И поэтому те, которые хотят быть ближе к оси добра, они либо члены НАТО, либо союзники США вне НАТО. E, первый в этом списку союзника США вне НАТО Ізраїль e, номер 11 і 12 должны були стати Україна і Грузія. Це уже состоялось, я, я видимо пропустив. Ви наверное, лучше меня знаете, или пока нет. E, подписан договор о Союзі США вне НАТО или Пока нет, Україні. Ні, але дуже виходять. Але... Як, як, як жартують мої друзі, кажуть, треба, може, було не заявку в НАТО робити, а все-таки один штат додатковий у США непогано би було. Ну, это, так сказать, такой интересный вопрос. Наверное, если учитывать культурно-региональное размежевание в Украине, то, может быть, можно было бы войти пятью штатами, да? Так же, как примерно Германская Демократическая Республика присоединилась к ФРГ после окончания Холодной войны, по-моему, четырьмя или пятью землями тоже. Но это на уровне шуток и аллюзий. Да, геополитические анекдоты, да. Да, геополитические анекдоты, да, совершенно верно. Э, надо написать, когда-нибудь будет книжку об этом. Да, геополитический анекдот. Э, да, так вот, который был бы грустным анекдотом, наверное. Ну ладно, так вот стало быть или где-то веселым, а где-то нет. То, что касается ситуации в различных регионах, ну совершенно понятно, что существуют различные блоки, иногда они пересекаются. В Южно-Юго-Восточной Азии понятно, что зарождается и развивается союз. Япония, Австралия, США, Тайвань, Южная Корея, да, это понятный, в общем-то, процесс. В нынешней ситуации, я думаю, что она скорее акселерирует его, а не затормозит. Здесь, на Ближнем Востоке, мы уже несколько лет говорим о Ближневосточном НАТО, когда-то был здесь Сенто, да? помните, был такой оборонный союз во главе с Великобританией. Сейчас мы говорим, как я уже сказал, вот о альянсе, между различными между различными союзными друг другу силами, ну, прежде всего, Соединенные Штаты и их союзники в Европе. Это Израиль, понятное дело, и, соответственно, Саудовская Аравия и ее союзники, страны Персидского залива и Северной Африки. Пане але я не про, не про союзницький в, вісь говорю, а власне цікавить варіант, що добро має бути з кулаками, інакше воно на, нахіба нам потрібно. Путін, хай, ні, там, дедушка Сі, вони ж все координують не просто там, на словах ідеологемах, вони фактично вбивають, вбивають, руйнують, руйнують і вбивають. Чому, на вашу думку, можна або чому не можна сподіватися на те, що рано чи пізно коаліцію? Проти тих трьох диктаторів зробить нормальний, комплексний превентивний удар. Чи тут треба розглядати, що цей удар це і є, фактично запуск гарячої фази Третьої світової. Чи навпаки цей удар по трьох диктаторах міг би зупинити розвиток катастрофічного сценарію Третьої світової? Ну, ми розуміємо, що тут удар буде термоядерним, тому що другого варіанту тут немає, як ми розуміємо. Китай, Россия ⁇ это ядерные державы, Иран ⁇ это пороговая ядерная держава. Иран на 95% этот путь прошел. Преодолеть остальные 5% ⁇ это сугубо политическое решение. И мы получим третью ядерную державу на Ближнем и Среднем Востоке да? После, вместе с Индией и Пакистаном а за ними пойдут саудиты, египтяне, в общем-то, только покажи начало. Да? А дальше, где самолет взлетел, мы понимаем, а вот где он сядет, это хороший вопрос. И в прямом и в переносном смысле этого слова. Но так или иначе, такой блок существует. Но давайте не будем забывать, что между этими странами есть не только партнерство, но и разногласия. Идет конкуренция за роль лидера глобального юга, антиколониального, так сказать, да, э, вот, э, за этот статус конкурирует Китай, Россия, Индия, например, э, и Иран своих глобалистских амбиций, глобальной исламской революции второго этапа и так далее, он тоже не оставил. Э, что-то напоминает нам всемирную, э, э, да, что-то такое, коммунистическую революцию. Ну допустим? да, то есть, э, вот, интернационально да, э, попахивает вот, вариант, э, э, мы свой пожар на весь мир устроим, так? Так, да так, -да, постаньте, гнать голодні. Да. Видите, що в Чердакі все ще залишилось. Можна було б бы благополучно забути, но помнітися. А ви застали, кстати, ще этот момент. Да? Ви ще вчили історію КПСС? И так, прочее. звичайно, я навіть бачив, як викладачі історії КПСС перетворювалися на викладачів історії України. Надо же. Боюсь, что я был один из них. Но так или иначе, в городе Запорожье, откуда я родом и где преподавал в университете, так или иначе мы понимаем, что все не так просто, да, и есть много пересекающихся линий партнерства и пересекающихся линий конфликта. Это создает такой вот клубок, который не позволяет нам и мне в данном случае ответить. Чітка і ясно, на ваш прямий, чіткий і ясний вопрос. Яке у вас відчуття, як зараз налаштовані е, ізраїльтяни? Вони психологічно готові на м, війну на два фронти. Ну тобто, щоб завершити з Хамазом в секторі газу, але разом з тим е, воювати і з Іраном та його проксія. Проксія є і на півночі і на півдні. Там і в Лівані Хезболла, і Хусіти. Теж мовчати не будуть, їм команду ФАЗ дадуть, будуть далі лупити. От готові ізраїльтяни до війни на два фронти? І чи готові ізраїльтяни так чи інакше думати і публічно дискутувати про палестинську державу? Не автономію, а державу. Бо це часто ззовні закидають саме державі Ізраїль. Короткий відповідь на ваш вопрос: да. Ізраїльтяни готові. Это показывает и опросы общественного мнения, и то, что мы называем в широком смысле общественно-политический дискурс. Да? Вот такое вот мудрое слово, которое трудно объяснить, за этим часто ничего не стоит, но позволяет, так сказать, сказать все, не сказав ничего. По большому счету, израильтяне к этому морально и психологически готовы. Ну а добавить еще один фронт, Израиль сейчас воюет на четыре фронта ну, на пять реально. Один фронт – это в Газе, это сейчас основной. Фронт войны против Хизбаллы идет, пока позиционная война, но идет, есть перспектива ее перерастания в масштабную войну. Понятно, что в отличие от Газы, где Хамас является порождением местного арабского населения, в Ливане ситуация другая, Ливан Хизбалла держит в заложниках эту страну. И далеко не все в восторге от того, чтобы, допустим, Бейрут превратился в город Газа со всеми этими последствиями. И, в общем, стараются придерживать радикальных шиитских террористов, но они, местное население не в состоянии диктовать свои условия, так сказать, всем этим шиитским, радикальным шиитским лидерам прокси Иран. Еще один фронт, он на Востоке, это в Иудеи и Самарии то, что в мире называют западным берегом реки Ордан, где, в общем, в результате 30, фантазии, реализовавшейся 30 лет назад, о том, что можно на палестинских арабов распространить принцип мирного урегулирования по модели «два государства для двух народов», «мир в обменной территории». Раньше этот принцип работал только в отношении устойчивых арабских режимов или тогда казавшихся устойчивыми. Ну, скажем, «мир в обменной территории» с Египтом. Вернули египтянам Сина, и вот uh -huh. э, имеем мирное соглашение, которое пережило э, ливанскую, вторую ливанскую войну, интифаду, одну, вторую третью, и третью, и переживает сейчас э, войну в Газе. Э, Египет э, – союзник Израиля, де-факто, да, как мы понимаем. Э, и египтяне принимают участие в, во всех этих процессах обеспечения безопасности Израиля, они в этом заинтересованы. Они являются как вместе с Катаром, посред... Катаром посредниками в вопросе об освобождении израильских заложников. які все ще знаходяться в секторі Газу, <ганування> так, ну бачите, але тут дві різні, дві різні при зовсім причини. Катер готовий, будь-що ж, де можна заробити бабки фінансувати їм все одно чи співпрацювати з ФСБшниками по вбивству, чеченців, чи, навпаки, з чеченцями в... теж за бабки. Тобто катер це окрема Ох, історія. Не любите ви катерців, Ні, Ні, я не <ганування> люблю в продажних <ганування>, таких рішал. А Єгипет цей має б національності бу... вони не були, так? Так, а от з Єгиптом тут все зрозуміло в. Вони і свого часу, коли дивились на сектор Газа і, і на населення, яке тримало в руках в кишені, як мінімум, єгипетські паспорти, це одне. А коли почалася власне військова кампанія, до них стільки проблем прийшло в кількісному вимірі, що вони зацікавлені залишатися як мінімум військово-нейтральними союзниками Ізраїлю? Чи тут якась інша причина? Тут два момента. Первый момент, э, э, кстати говоря, население Газа израильским, э, простите, египетским гражданством не обладало. В отличие от Иордании, э, который арабам западного берега гражданство угу. дали. а у них э, были паспорты э, своего часа? Э, да, конечно. О, угу. И остались очень многих. Кстати говоря, как и у жителей Восточного Иерусалима. Они имеют статус постоянных жителей Израиля со всеми правами, кроме права избирать кнессет. Э, Но... Э, В мірі по документам Іорданським вони їздять. Для того, щоб отримати ізраїльський паспорт, їм потрібно відказатися від іорданського гражданства. Mm -hmm. Давайте фіналізуємо, пане, пане, пане Зею, тому що мені вже підказують, що ми перебираємо по часу, але давайте фіналізуємо, в принципі, тобто і, і, і готовність говорити про. Так звану Палестинську державу зараз немає. Готовність до багатофронтової роботи суспільства є, а от розглядати її цілісну концепцію немає. Чи є. Ізраїльтяни глибоко і надовго розчаровані самой ідеєю е, е, палестинського государства і можливості мирного соглашення з палестинськими арабськими лідерами. Е, люди, з якими можна розговорювати, е, пока не находятся, мы серьезно разговариваем, да, у которых слово – это слово, а дело – это дело, а не болтовня. Ну вот, например, мир с Иорданией по модели «мир в обмен на мир», не в обмен на территории. Правда, иорданцы так и не изменили Конституцию, у них Восточный Иерусалим все еще вторая столица. Но они получили взамен, как мы знаем, право управлять вакфом на Храмовой горе, то есть они управляют мусульманскими святынями. И, так сказать, перетягивают канад с саудитами и с турками, чей халифат выше, и имеет больше прав на эти мусульманские святыни: египетские, саудовские или иорданские, но так или иначе, у них там другая история. Египтяне понимают, что израильская операция в Газе и особенно планируемая операция в самом южном городе Газе, в Рафахе или Рафехе, как мы говорим на иврите, она приведет к тому, что там миллион сто тысяч, миллион двести тысяч палестинских арабов, скопившихся там, и местных жителей, и тех, которые переселились, перебрались с севера, им предложили, так сказать, освободить зону военных действий в целях безопасности. То есть, если Израиль туда начнет входить, израильские войска, САХ, армия обороны Израиля, то они просто сметут все эти ограждения на египетской границе. И что? И что Ассиси будет с ними делать? Ну, вот я про это и Ему своих братьев-мусульман хватает. Что касается еще 2 миллиона воспитанных в идеологии исламского государства, ему точно не нужны. Так или иначе, ну, не говоря уже о том, что... Тут же он получит новый тахрир, и сохранить ли он власть это совершенно непонятно. Так что египтян, интерес египтян в этом смысле абсолютно понятен, тем более, что это поставит под угрозу мир с Израилем, а мир с Израилем поддерживает египетскую экономику. Это и советский канал, это и газ, взаимные поставки, mm -hmm. это и американская помощь, ну и прочее. Остальное вы знаете. Короче, в этом смысле ситуация более-менее понятна, но ясно, что Газа и Западный берег ⁇ это две разные сущности. Множить их не нужно, считают израильтяне. Так или иначе, идея палестинского государства умерла, не родившись, и подавляющее большинство израильтян сегодня слушать ласковую музыку э, не готовы. О том, как мы получим миролюбивое государство рядом с Израилем. Э, интифада, бесконечные бунты, террористические атаки и то, что происходит сейчас в Иудеи и Самарии, э, давно и продолжает убеждать израильтян, э, что э, лидеры палестинских арабов хотят не создания своего государства, а уничтожения чужого. Если вам это что-то напоминает, то, э, соответственно... То соответственно, так сказать, не більше нічого додати. Та-та, ну, в принципі, ми живемо теж в такому самому зараз режимі, режимі, що в качательному рішенні українського випробування. Ні, ніби і бути не може, як казали в царські е е е часи, і роблять це зараз руками масових русі е е з Путіним в голові. Так що це дуже подібна ситуація, наші вже глядачі з собі знайшли ці паралелі. Пане професоре, дякуємо за розмову е і напевно, до нових. Зустрічі нагадаємо, що в нас в маркері події гостем був професор політичної науки університету Барилан Ханін, З яким ми прощаємось до нових зустрічей. Дякую вам.